Обточил я вот здесь рокер старый. Вот эту плоскость прилегания шлифанул. Вот, ну, видно, даже поработать успел об распредвал. Но шум так и не ушел. Вот здесь я тоже обработал в месте, где клапан касается рокера. Но шум так и не ушел. Вот со старого комплекта один рокер, а вот все остальные, которые я, ну, бэушные, но я их обработал, вот эти плоскости. И шум весь, как я понимаю, отсюда идет. Так, вдоль его пытаемся толкать. Стучит, гремит. Следующий очень сильно громко. Старый один. Нету звука такого. Все гремят. Все дело в том, что я не учел, что бывают вот эти рычаги клапана старого образца и нового образца. Они отличаются посадочным местом под регулировку. Вот. Под вот этот шарик. То есть шарики разного диаметра. На старых автомобилях они большего диаметра, этот шарик. На новых автомобилях они меньшего диаметра. И в итоге работа была зря проделана. Я купил новые рычаги. А предыдущие рокера, которые я полировал, были сняты с копейки карбюраторной старой. А у меня инжекторная семерка. Можно было бы, конечно, попробовать комплект старых, которые у меня стояли, тоже обточить в этих местах. Потому что распредвал я поставил свежий, новый, без выработки, но у них такие раны несовместимые с жизнью. Вот, и не хочу. В принципе, можно это все обточить, но здесь уже огрехи в литье, поры. Мне кажется, очень быстро свежий распредвал об них выработается.